Надо, потому что без рекламы не будет потока клиентов, но не всякая реклама хороша, не всякие способы продвижения одинаково хорошо работают. Ну вот Вот такая картина. По вашему мнению, в, в какую систему контекстной рекламы нужно продолжать вкладывать деньги? Ну то есть источники. Отсюда приходит 84% людей, оттуда приходит 14%. Ну, то есть вкладываем все деньги в мы самый, мы в самый мы большой, мы большой мы да, откуда приходит максимальное количество трафика. Мы мы совершенно, совершенно верно. Нужно анализировать. То есть нельзя смотреть И просто на цифры. Все, нельзя, ну, даже не, не в том смысле, что исчерпали, просто нельзя смотреть на какие-то вот абсолютные цифры. А, к нам приходит много людей отсюда, это круто. Мы же знаем, что мы можем настроить цели, мы можем посчитать, как эти люди реально, кто из них покупает. То есть не 100% людей, которые покупают, но мы можем, по крайней мере, понять, кто из них максимально доходит до стадии покупки. И тут у нас выясняется, что, оказывается, из маркета приходит ну, сопоставимое количество клиентов, то есть ставших, достигших целей. Столько же, сколько там из Google. При том, что соотношение количества переходов совершенно разное. Опять-таки о чем это может говорить? Что одна площадка может быть лучше, чем другой не обязательно по параметрам там, огромного количества людей, но по подготовленности аудитории. То есть на маркете человек уже практически выбрал товар, То есть, приходя в ваш магазин, там, на ваш сайт, ему остается ну, сделать 2-3 клика. Нажать купить и нажать оформление заказа. То есть он практически готовый сформировавшийся клиент. То есть есть смысл посмотреть на этот канал продвижения, ну и как же. Бы. Оптимизировать бюджет, посмотреть, как люди ведут себя в дальнейшем на сайте. Ну, огромное преимущество метрики в том, что она может считать данные, получать и из директа. Опять же, вы можете смотреть и видеть, как работает каждая ваша рекламная кампания. Опять же, как разные рекламные кампании приводят к вам клиентов. То есть не трафик на сайт, а именно готовых клиентов. То есть сравнивать рекламные кампании по времени. Вот, шла одна рекламная кампания, мы запустили вторую, а она стала работать лучше. Опять-таки, посмотреть по каждому объявлению, по каждой ключевой фразе, что лучше работает, что приводит максимальное количество клиентов. В конце концов, пользуясь директом, можно даже настроить автоматическую стратегию, максимальная конверсия. Да, сама система смотрит за теми ключевыми фразами, которые приводят к вам клиентов, тех людей, которые достигают цели по метрике, и стараются эти фразы там, максимально продвигать, то есть получать с них максимальное количество переходов. Ну и это все цифры, то есть есть какие-то цели, то есть люди там чего-то делают, что-то заполняют, а клиент приходит и говорит, ну это все чудесно, я вот на вашу рекламу там полторы тысячи гривен денег потратил, а это, где клиенты? Мне никто там не звонил, никто ничего не делает. Тут можно еще сделать такой анализ, например, по времени суток. То есть когда приходят люди и когда они заказывают товары. чем это очень важно, что в разное время дня люди ну, немножко по-разному себя ведут. То есть тут можно посмотреть, что по конверсии, то есть отношение общего количества переходов к целевым к цели у нас утром и вечером, после, после 9-10 вечера, время, когда как, все начинают ложиться спать, конверсия примерно одинаковая. Примерно одинаковое количество людей делают заказ. Ну, утром понятно, то есть это те, кто знают, как работают интернет-магазины. То есть заказ делаешь в 8 утра, и как раз в 9 приходит менеджер, который этот заказ быстро обработает, и может быть даже там, до 12 успеет там, посылку мне там, в мой город отправить. А вечерние заказы – это те люди, которые после работы, в свободное время, с семьей имеют возможность там, посидеть, повыбирать. Сделать заказ. И вот что происходит зачастую в вечернее время с таким заказом. Вот я нажал кнопку Купить. И зачастую не происходит ну, практически ничего. То есть самый такой хороший вариант, это когда из магазина там, робот мне ответит, там ваш тикет номер такой-то примет. Мне нужно прождать до утра, то есть до 9 утра, когда менеджер придет на работу, там почитает почту, наконец-то увидит мою заявку и как-то со мной свяжется. Вот за эти 12 часов времени ну, может произойти все, что угодно. Я могу передумать покупать. Там у меня закончились деньги, я нашел другого поставщика, у которого еще ниже цена. То есть, по сути, не обработав сразу заказ, вот в течение там, не знаю, часа с момента, как человек отправил заявку, мы можем с большой вероятностью клиента потерять. То есть, хотя бы понимаю, что... Очень сложно заставить э, работать магазин круглосуточно в идеальном варианте. Но, по крайней мере, настроить систему, которая гарантированно, моментально даст человеку ответ, что да, ваша заявка принята, наш менеджер свяжется с вами там завтра в 9.15. И в 9.15 менеджер действительно связывается. Когда человек там один раз увидит, что действительно ему пообещали, с ним связались, он ну, станет лояльным как вариант. А самое главное не обмануть. Самое главное, если пообещали связаться там, в 9-18, то надо в это время ему позвонить, написать, сделать все, что угодно. Даже если он в конце концов не ответит, с вашей стороны вы должны приложить максимум усилий. Ну и, собственно, вот, конверсия это все чудесно, а вот так вот на самом деле происходит посещение. То есть утром вот такое маленькое количество людей делают заказы. Да, из них, вот из этого небольшого количества, это люди, которые Конкретно пришли заказать купить с утра. А огромное количество людей заказывает товары, и вот из них до утра ну, доживают не все. Что еще можно посмотреть в метрике? Это данные по полной возрасту посетителей. Опять же, ну, казалось бы, там, ну, там мужчины, женщины приходят, какого возраста, какая разница? Но ну, можно сделать анализ, можно проанализировать и там, в какой-то момент изменить работу сайта. Вы посмотрите на первый график, видите, он резко сбегается там, вот, синие мужчины красная женщина. То есть перед определенной датой почему-то мужчины пошли на этот сайт, это сайт парфюмерии. Странно. Странно, да. Наверное, это 8 марта. Кричит, не Нет, именно, это именно 8 марта, когда мужчины решили там, сделать мы подарок на любимому. Любим. Да, вспомнили. Буквально, вот это буквально, там, за пару дней они побежали. Проходит 8 марта, им отток мужчин с сайта моментальный, потому что им там больше делать нечего, все, они подарили, деньги дали, сертификаты вручили. То есть теперь пошли женщины, пошли женщины выбирать, покупать свои товары. Опять же, если вы проанализируете работу вашего сайта, вы можете посмотреть. То есть, может, у вас есть какой-то сезонный товар, который там какому-то празднику как-то лучше работает. По там статистике за прошлый год вы можете увидеть, что у вас там, не знаю, на день металлурга больше всего приобретается мясорубка. Сделайте там акцию специально приуроченную к этому Соберите этих клиентов, которые сами к вам идут в руку. А второй вариант – посмотреть по возрасту. Же, кто, кто, эти люди, почему там они покупают или не покупают. То, есть, то же самое. 8 марта две возрастные категории. 18-24 и 20, там, 25 там, и выше. Ну, самая интересная аудитория это, конечно, 25 и выше. То есть это люди, которые гарантированно имеют работу, имеют выход в интернет, имеют деньги, готовы там, их тратить. Собственно говоря, по графику видно, что и те, и другие одинаково пошли на этот сайт парфюмерии там, искать, чтобы купить. А по статистике получилось, что доля отказов, то есть те, кто зашли, ну, там, зашли по рекламе и тут же убежали. Вот из этой молодой аудитории намного больше есть они зашли, посмотрели на цены, вздохнули, не куплю ничего не любимое, пойду где-нибудь там в ларьке, что-нибудь подешевле куплю. Более старшая аудитория пошла покупать. Опять же, посмотрите, может быть, вы можете сделать какое-то специальное предложение для молодой аудитории, там недорогих товаров, предложить им продать. Может быть, вы можете сделать наоборот какое-то уникальное предложение для тех, кто имеет деньги. Вообще посмотреть, какого возраста люди ходят к вам на сайт. То есть, может быть, из этого можно сделать какой-то вывод, можно как-то поменять, я не знаю, поменять дизайн сайта. А, ну и скажите, кто заходит вот в офлайновые магазины, там какой-то магазин электроники и достает мобильный телефон, чтобы там изучить цены в интернете? Кто-то так делает? Так, у вас так не принято? Ну, знаете, в Харькове мне сказали, что до да вас сейчас охрана выведет за руки, там, если вы мобильный телефон достанете и с интернетом начнете искать товар. Да, да. Ну, домой да. это долго. Да, Далеко есть, и долго В Одессе у нас это абсолютно нормальная практика. Я там по часу стоял возле витрины, там, изучал характеристики флешек, потому что ну, обычно там ничего не написано. Пытался... Да, у вас вопрос? То есть это абсолютно нормально. И вот здесь опять же вопрос, а что увидит человек, который там, в магазине быстренько хочет узнать цену на товар в интернете? Он там увидит ваш магазин, кликнет перейти, и сайт пойдет грузиться, потому что там огромные баннеры, там их 10 штук сменяющихся каких-то флеш-баннеров, там какой-то сложный сайт. Конечно, он не дождется и уйдет. Посмотрите, если у вас по статистике достаточно большой ну, там, 14%, это достаточно много людей, это достаточно большая аудитория, которая с мобильных устройств ходит к вам на сайт. Сделайте для них специальную облегченную версию сайта, где можно сразу зайти, увидеть цену, увидеть там плашечку позвонить. Человек может быть прямо там с этого магазина электроники наберет и позвонит вам. Потому что ну, совершенно не секрет, что онлайн-магазины предоставляют зачастую много более интересные и приятные цены, чем даже какие-то крупные сети электроники. Сделайте людям удобно и приятно. Ну и вот такой инструмент, как карта кликов, опять же, позволяет понять, что интересует. Ну, Какой-то среднестатистический магазин, то есть карта кликов, люди кликают, естественно, на меню, они активно кликают на поле ввода поиск по сайту. То есть понятно. Им нужно найти информацию. Но опять же, почему они туда так много кликают? не потому ли, что на самом деле сайт для них выглядит ну, примерно вот таким образом. То есть огромное поле никому не нужной информации, то есть там какая-то картинка, она большая, она привлекает внимание, но с нее там, я ничего не получаю. То есть да, там какие-то бренды, какой-то выделенный один товар, который рекламируется, Зачем вы его рекламируете сами же у себя на сайте, а не продаете там весь ассортимент людям, которые пришли его купить. То есть, да, его этот баннер ротации прокручивают, его смотрят и понимают, как заходцы не кликают. Кликают по каким-то там выбранным товарам, кликают по конкретным э, пунктам меню. Опять же, это люди, которые зашли ну, просто на главную страницу сайта, их туда привели, и не пришли там по рекламе. А можно так изучить таким образом каждую страницу, понять, где, на какой странице у людей там, самое кликабельное место. И можно посмотреть, опять же, какие вот пункты меню, какие ссылки на странице вызывают а больше интерес. Опять же, эту информацию можно использовать двумя способами. Вот вы видите, что ну, плохо видите, но ну, вот обведенные видеокарты кликаются чаще. То есть пункт, который расположен вроде, 4, 7-8, кликается чаще, чем все предыдущие. Понятно, мы читаем там, слева направо, сверху вниз. Соответственно, этот пункт вызывает интерес у людей, почему бы его не вынести выше. И дать возможность людям как можно быстрее до него добраться. Второй вариант, если у вас есть какие-нибудь, ну, там, дальше, дальше ниже, идут уже корпуса, которые интересуют людей. То эти пункты меню людей все-таки интересуют. Почему бы не поднять их наверх? А вдруг у вас есть какое-то специальное суперпредложение, и вы можете поместить ссылку с этим суперпредложением в самое то место, куда люди активнее всего кликают. А, причем, может быть, они туда кликают по ошибке. Я не знаю, это там а, какой-то элемент сайта, который на самом деле не является ссылкой, но по карте клика вы можете понять, что там люди туда активно тыкают, они думают, что это ссылка. Вы так сделайте им ссылку. Предоставьте возможность перейти попасть куда им нужно. А, ужасная картина, то есть совершенно ничего непонятно. Карта путей по сайту. То есть люди откуда-то приходят, на какие-то разделы переходят. А, два варианта анализа вот этой карты и понимания, что происходит. Первый вариант. У нас там вот, видно, видно огромное количество людей, перейдя сразу на сайт, они сразу идут в раздел а, оплата и доставка. Вообще вот, раздел доставки и оплаты это, это самый важный раздел интернет-магазина или магазина, который что-то вам предоставляет. Потому что я зашел в магазин, а, могу долго там, выбирать, набирать товары, а потом я зайду в раздел там, оплаты, и окажется, что там... Магазин принимает только какие-нибудь вебмани или доставляет только в свой город, а в другой город он даже не хочет об этом думать. Зачем я тратил деньги? Узнал о доставке максимально просто, понятно, четко написано. Как вы доставляете, как вы принимаете оплату? А еще один вариант по такой карте можно выделить ну, какую-то проблему на сайте найти. Бывает так, что вот, вы сидите в офисе. Смотрите на свой сайт, там, заходите на него, все прекрасно, отлично работает. И при этом э, ну, пришел ко мне клиент мой и говорит, все, все отлично, все у вас прошел с рекламой, с директом, показы не упали, переходы, все отлично, но никто не звонит. Ну, первый мой вопрос к нему, это с сайтом все нормально? Ну да, заходил, ну я сам зашел на сайт, да, действительно, все работает, все отлично. Ну, прошло пару дней, мне клиент присылает картинку. Карта путей по сайту и показывает. Вот видишь, вот люди, приходящие по контекстной рекламе, они почему-то там, такая стрелка, они почему-то сразу попадали на английскую версию сайта. Ну, какой-то там был ошибка в движке сайта, который почему-то перебрасывал с контекстной рекламы, там, не знаю, может быть, какой-то параметр передавался неправильно. И система автоматом всех отсылала на английскую версию. Естественно, люди заходили, ничего не понимали и сайт закрывали. То есть каким образом можно вот это определить? Ну, вот визуально, просто, понятно, моментально. Зашли, увидели, что у нас какой-то поток идет не туда. И здесь вот я удивлен, почему ну, много, некоторые люди с контекстной рекламой сразу опять-таки попадают в раздел оплаты и доставки. То есть это ошибка в настройке рекламной кампании, что люди по рекламе попадают в раздел оплаты и доставки. Не, не не очень понимаю идею там, что можно развести в рекламе, почему приводить людей именно на эту страницу, а не на страницу каких-то конкретных товаров. Не знаю, не знаю, почему. А, ну и самый мощный инструмент в метрики – это BigVisor, который позволяет вот, не просто там как-то статично оценить, что люди делают на сайте. Просто вот записать последовательность действий человека, который пришел к вам на сайт и который что-то делает. Вы можете отфильтровать людей, которые достигали определенных целей. Или посмотреть действия людей, которые там не достигали целей, которые ушли с каких-то страниц, которые там заблудились на сайте, начали там бродить туда-сюда. Вы можете посмотреть вот, запись экрана, как человек кликает по сайту, как он там, Какие ссылки он выбирает, как он читает информацию. То есть понятно, что звук и видео не записывается, но тем не менее вы можете понять. Часто люди, вот, когда читают текст, они его просто вот так вот мышкой выделяют. Выделили фрагмент, понятно, Про что. следующий фрагмент выделили. То есть вы можете понять а, интерес человека к вашему сайту и вообще взглянуть на сайт, как его, как его смотрят другие люди. То есть, не, не вы, которые знаете, что вот, там ссылочка навигации у меня здесь, там корзина у меня находится здесь. Там, а выход, там, вход в раздел там, своих покупок вот здесь. Человек, пришедший к вам на сайт, может этого ничего не знать. И он, бывают такие сайты, где я, там, кнопку, кнопку это, логотипчик корзины, куда я положил товар, нужно искать там несколько минут. Потому что ее сделали там, не в виде какой-то стандартной корзины там, супермаркета, нарисовали какую-то непонятную, непонятную вещь, и почему-то решили, что это будет людям удобно. На самом деле это неудобно. Люди заходят и не понимают, там кликают по разным разделам. А то, что им нужно, найти не могут. Ну, собственно, кто виноват мы разобрались, осталось понять, что делать. Делать нужно эксперимент. Опять же, нельзя никогда бросаться там, с головой в воду, там, а у нас есть проблема на сайте, давайте его там, снесем и поставим новый красивый. Так вы не поймете там что было плохого на том сайте и лучше ли этот новый. Ну, для проведения качественного эксперимента желательно вообще его никогда не выкатывать его полностью на всех людей, а показать некой небольшой аудитории. Выделить, например, там 10% посетителей вашего сайта и показать им ну, какой-то немножко другой элемент интерфейса. Грубо говоря, взять, взять там, в одном месте, поставить зеленые кнопки, там, купить, в другом красные. Поставить в метрики метки, то есть что это за кнопки, что это за люди переходят там, по там, определенным параметрам, по любым элементам интерфейса, там, которые кликают там, по корзине, которые кликают в кнопку, которые кликают в ссылку «Купить», в ссылку там, «Увеличить», и так далее. И посмотреть, в конце концов через определенное время на да, результаты. По зеленой кнопке у вас такое-то количество визитов и такое-то количество клиентов стало. По красной кнопке меньше, потому что там, не знаю, красный цвет пугает люди боятся на нее двигаться. Сделали изменения для всего сайта. То есть нашли идеальный вариант, поменяли для Ну и метрика абсолютно бесплатна, абсолютно свободно вы можете получить счетчик и пользоваться абсолютно всеми, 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 всеми этими возможностями. Главное установить правильный ход счетчика, а главное использовать все возможности. Просто поставить метрику и смотреть на нее, как на обычный какой-то счетчик, который вы просто считает посетителей, ну это бессмысленно. Счетчиков великое множество, огромное количество. Настроить цели, настроить параметры, настроить э, различные продвинутые возможности, вот такие как анализ форума, как карта пути, как веб-виза. И максимально точно считать, понимать, кто люди, которые приходят к вам и почему, они должны стать вашими счастливыми Ну, Собственно, спасибо. Да. Yeah. Uh, вот, uh, хотелось бы услышать несколько рекомендаций по анализу процента отказа с помощью WebBizarda. Uh, какой объем данных нужно посмотреть, чтобы понять, в чем проблема. И еще... Uh, Почему в веб-визорте сейчас нельзя посмотреть э, статистику визитов на конкретную страницу? То есть именно э, есть страница контакты, посмотреть только визиты этой страницы контакты, а не э, переход пользователя по всем страницам. В фильтрах вы можете выбрать там, ввести URL конкретной страницы. Он отфильтрует посещение этой. А уже в, ну, в этом видео найти именно конкретную страницу посещения этого. Что, то есть что будет, люди делают Только посещение именно этой страницы, а не весь. Вы, путь вы, просто, потому... сеанс Весь сеанс, сеанс, да, уже там вы можете найти, где уже он ее посещал. Он это записывает весь сеанс. По поводу процента, просто процент отказов, то есть опять же там продвинутый дополнительный счетчик метрики, там, с галочка, точный процент отказов считает вот, время бездействия. То есть если человек просто зашел на сайт и читает страницу там, не знаю, дергает мышкой, но ее не закрывает. То есть это не считается отказом, если он ее закрыл в течение 15 секунд. А именно с помощью веб-визора. То есть какие-то данные. С помощью веб-визора вы можете просто вот посмотреть, что человек открыл страницу, там, пролистнул ее донизу, значит, он не нашел нужной информации и тут же закрыл. А какой объем данных нужно посмотреть, чтобы понять, что именно в этом есть причина? Потому что можно представить, что один пользователь выходит а будет ну, это ну, единичный Тут очень сложно сказать, потому что вот ну, я видел вот такую запись, где человек заходит на страницу, он, по-моему, хотел найти информацию там, о курсах английского языка. То есть там вроде бы есть вот все пункты меню, там, курсы, но нет стоимости. А стоимость где-то прячется, где-то в самый, надо там кликнуть одну ссылку, потом откроется какое-то поле, и в нем еще будет одна ссылка. И вот человек кликает на первую ссылку, нет цены, идет назад там. Раздел, вот, контакты, там возвращается сюда, опять кликает, там, пролистывает страницу, опять не понимает. Вот так вот он несколько раз бегал, потом в конце концов он кликнул, потом он заметил, что в самом низу есть это, такие ссылочка, такая малозаметная. Вот, когда он на нее перешел, ну, видно, что человек пошел читать там, прайс Вот По одному человеку иногда можно понять, что есть проблема, там люди не могут найти информацию. Если большое количество людей вот, на одной и той же странице, почему-то я быстро закрываю, ну, нужно на нее внимательно посмотреть. не пометили это вопрос а по вашей информации про звонок в девятый вечер. Вы считаете это це целесообразным? Потому что разные люди, разные семьи и где-то звонок в девятый вечер через его замолвление может его на mm -hmm. налетать. Два, два ответа. Во-первых, ну, uh, вы можете явно указать там, при заказе, да, попросить там, перезвонить мне или там, просто отправить имейл. То есть спросить у пользователя, готов ли он получить звонок или нет. А второе, ну, а зачем этот человек заказывал товар вечер? Зачем? Просто там, нажать на кнопочку, поиграться, он же, наверное, хотел что-то сделать, какой-то заказ. Почему бы ему не перезвонить? Ну, например, что ты же сам, аудиторий, 25+, ну, я, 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 я не соглашусь, потому что там это раньше, когда стояли ну, вот, такие, вот такие, аппараты, которые там звенели на всю квартиру, это да. Сейчас у всех мобильный телефон, можно поставить на вот виброзвонок и, и, никого он не разбудит. В ну, вообще 10 вечера это еще не такое время там, страшное, когда там все уже легли спать. То есть, если человек сидит за компьютером в это время, то, наверное, он не готов коммуницировать так, и по телефону. Но опять же, спросите человека, хочет он получить звонок или нет. При заказе. Да, при заказе. Призвольте. Можно